где трава от росы и от крови сырая, где зрачки пулеметов свирепо глядят. В полный рост над окопом переднего края поднялся победитель-солдат. Сердце билось, а ребра прерывисто, часто. Тишина, тишина, не во сне, наяву. И сказал пехотинец: «Отмаялись, баста!» И приметил подснежник во рву. Снова ожили в памяти были живые. Подмосковье в снегах и в огне Сталинград. За 4 немыслимых года впервые, как ребенок, заплакал солдат. Так стоял пехотинец, смеясь и рыдая, сапогом попирая колючий плетень. За плечами пылала заря молодая, предвещая солнечный день.